Добрый день, вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится отопительная печь от компании Гуччо, модель Арина. Снимаем обзорное видео. Арина — это чугунная печь мощностью 10 киловатт. Печь изготовлена из чугуна. Топочная дверка печи имеет большое стекло. Ручка на дверке с левой стороны, петли с правой стороны. Снизу в дверке регулятор подачи воздуха в топку печи для регулировки интенсивности горения. Снизу под дверкой небольшая полочка, которая препятствует выпаданию золы и пепла при открывании дверки на пол перед печью. Дверка печи имеет большую удобную ручку с крючком для поджатия и фиксации дверки в закрытом положении. С обратной стороны топочная дверка по периметру имеет уплотнительный шнур для герметизации топки. Стекло в топочной дверке закреплено с помощью 4 вот таких вот точечных креплений. 2 крепления сверху, 2 снизу. Между стеклом и корпусом дверки по периметру находится негорючий шнур. При открывании дверки появляется доступ к зольному ящику. Печь имеет механизм очистки колосниковой решетки. Для того, чтобы привести этот механизм в движение, используется ручка, которая находится с левой стороны корпуса печи. Сверху над дверкой имеется еще одна ручка для регулировки подачи воздуха в верхнюю часть топки. С помощью этого регулятора регулируется поток воздуха, который создает с внутренней стороны стекла воздушную завесу, благодаря чему стекло практически не коптится. Этот поток воздуха выходит вот через этот вот зазор. На задней стенке топки печи мы видим логотип компании-производителя и круглые отверстия. Через эти круглые отверстия подается вторичный воздух в верхнюю часть топки. Боковые стороны и задняя сторона топки печи двойные. Топится данная печь дровами. Длина дров 35-40 сантиметров. Сверху мы видим отбойник пламени. Отбойник пламени состоит из чугунного каркаса или из чугунного периметра. Сверху лежит плита из белого материала, похожего на вермикулит. Подключение дымохода у печи может происходить либо сверху, либо сзади. Для того, чтобы подключить дымоход сзади, нужно снять вот этот вот прямоугольный сектор на экране на задней стенке. После этого откроется доступ к круглой заглушке. Заглушку нужно будет открутить и поменять ее с патрубком местами. Диаметр подключаемого дымохода 120 мм. В комплекте с печью поставляется вот такая вот ручка, для того, чтобы можно было с помощью ручки выдвинуть зольный ящик, либо привести в движение колосниковую решетку для ее очистки. Также в комплекте была вот такая рукавица, гарантийный талон и паспорт. Получить более подробную информацию о печах Арина, приобрести такую печь, либо заказать ее установку можно на нашем сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании к видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание, до свидания.